Здравствуйте, дорогие волшебники, с вами Лия, и сегодня я хочу рассказать вам о простых ритуалах на похудение. Небольшая предыстория, недавно я взвесилась, и да, я похудела на 6 килограмм, и я не поняла из-за чего, а потом я вспомнила, подумала, почему бы мне один разочек не прочитать заклинание, и что бы вы думали, я забыла об этом. На тот момент я весила 53. Для моего роста и комплекции мне хватало, чтобы у меня был живот, бедра, щеки. Кто смотрит внимательно мои видео, сейчас мой вес 47 600. Ну, а вы не забывайте, что у меня есть новый канал Лена Дель Таро. Обязательно подписывайтесь, смотрите там раскладики. Я вас там очень жду. И да, ссылочки под этим видео в описании. Все, что видите, переходите, подписывайтесь. Ну, а мы начинаем. Первый у нас заговор – это на мед. Как вы знаете, мед очень целебный. И, конечно же, в похудении он также имеет очень важное значение. Каждое утро перед тем, как съесть ложку меда, нужно будет прочитать вот такие слова. Следующий простой ритуал. Вам нужно будет 7 свечей. Выберите поменьше свечки, потому что нужно, чтобы они полностью догорали. И каждый день с зажженной свечой читайте такие слова, где вы чаще всего едите. После этого свечу вы не тушите и даете ей догореть. И так вы делаете 7 дней. Есть еще один заговор, он точно так же используется. Следующий заговор на питьевую воду. Что же вам нужно сделать? Поставить стакан с питьевой водой. Перед ней ставим церковную свечу, можно обычную. И читаем заклинание. После того, как вы прочитали эти слова, вам нужно выпить этот стакан воды, а свечу потушить. И так делать 7 дней. Использовать одну и ту же свечу. Только в этом случае вы говорите другое заклинание, но вместо того, чтобы выпить воду, вы ее просто выливаете. Еще проще есть вот такое заклинание. Все, что вам нужно, это дождаться убывающей луны, ну а после читать вот такие слова. Спасибо большое, что были до конца со мной. Я вас жду в своих новых видео. Не забывайте оставлять в комментариях свой вес и какой желаемый вес, и за какой период вы хотите этого достичь. А с вами была я, Лия. Люблю, целую, обнимаю и пока!